Вітаю усіх, хто приєднався до ефіру телеканалу ІРТ. Ви дивитесь програму Полтава обирає з вами Ольга Юровська. І сьогодні до нас у студію завітав кандидат у народні депутати України, голова фонду «Полтавська родина» Андрій Матковський. Вітаю вас, пане Андрію. день. Андрій, все будучи. Зараз і у багатьох інтернет-виданнях точаться розмови про те, що запис вашого інтерв'ю, який вже був зроблений, не пішов в ефір телеканалу Олтава. Але ваші політичні опоненти стверджують, що свого часу ви вчиняли так само. Це правда? ви знаєте, якщо я скажу про те, що будь-який чоловік, я в тому числі, який знаходиться у о владі, определённим образом не использует адміністративний ресурс, наверное, буду не до конца откровенний, потому що в принципі, е бюджетні організації, бюджетні, які фінансуються із місцевого бюджету, а ті ж самі школи, больницы, они определенной степени зависят от мэра. И, конечно же, обязаны прислушиваться к точке зрения мэра. И поэтому, конечно, немножко, там, в определенной степени админресурс всегда и раньше до нас использовался, с нами использовался и сейчас используется. Но то, что случилось на студии «Лтава», это государственная телерадиокомпания, вот, которая представлена в нашей области, когда э, кандидат депутаты, независимо, это там, Матковский, там, Петров, Иванов и так далее, и так далее проплачен сюжет, э, сделана запись, сделана предоплата, заключен договор на сотрудничество, и ожидаем эфир в 7 часов вечера, узнаем о том, что этого эфира не будет. То же самое, мы предлагаем съемочной группе там, приехать снять э, определенный репортаж, опять же предоплата, договор, все в рамках действующего законодательства, и потом узнаем, что есть определенные команды от руководства снять. То есть это, конечно же, грубое уже вмешательство в избирательный процесс. Это никаким образом не способствует оценке нашего общества как демократического общества. И даже как пример хочу сказать, ну тем более я знаю, что руководитель телерадиокомпании в свое время состоял в одной политической партии, теперь в другой. Так вот, в то время, когда он состоял в политической партии, которая была тогда при власти, вот. Тогда очень активно показывали партию региона, в том числе рекламные ролики по ЛТАВИ. Вот. Я думаю, что это демократические процессы. Люди Власть у нас часто меняется на 180 градусов, то приходят белые, то красные. Вот. А журналисты, они должны быть тем более за деньги кандидатов. Они э, не должны пред, сами решать, кому давать эфир, кому нет. Поэтому в данной ситуации я думаю, что все-таки мы найдем компромиссный вариант из данной проблемы. Тим більше сьогодні я вже поки через средства массовой інформації отримав такой ответ, що студія Лтава відкрита к нам для дальнейшего сотрудничества. Хоча поки що наш ефір до сих пор не показаний как выйти як вийти ситуації, ми ще не отримали. Ну чекаємо, як розв'яжеться ситуація. Скажіть, будь ласка, чи допускаєте ви можливість у процесі політичної боротьби проявів адміністративного тиску на вас? І чи не було якихось можливо погроз чи пропозицій зняти свою кандидатуру із виборів? к сожалению, в нашей стране выборы — это как какая-то война очередная или военные действия. И вот сегодня мы тоже очень часто слышим от политиков, от первых лиц политических партий о том, что на кону будущее нашей страны. И в зависимости от того, какая политическая сила возьмет большинство в парламенте, зависит дальнейшее развитие в Украине. И, конечно же, когда цена этого вопроса очень высока, то каждый голос, каждый депутат в Верховном Совете очень дорого стоит, имеется в виду в политическом плане. И сегодня я не могу исключить того, что, возможно, могут быть, тем более, вот это, наверное, первое проявление того, что вот студия «Алтава», нас не пустили на одну встречу, одну из областных бюджетных организаций. И, конечно же, мы можем допустить, что могут использоваться все методы для того, чтобы устранить кого-то из кандидатов, вот, отдать а возможность приоритет своему кандидату стать депутатом, поэтому, к сожалению, могут использоваться какие-то не очень хорошие технологии, может быть определенное давление, может использоваться, может быть даже и черный, там, или грязный, как мы называем пиар. чего очень бы не хотелось. Ну, действительно, сегодня из усих буки является больше бруду и какой-то неправдивой информации ниже объективную и правды. Что бы вы хотели в этой ситуации пожелать и своим оппонентам, и нашим глядачам? Ну, если вспомнить выборы 2009, 2010 года, сколько было грязи, сколько было неправды, я уже неоднократно когда-то говорил, что у меня, наверное, всей жизни не хватит, чтобы посетить все те страны, о которых там рассказывали там, в интересных красочных буклетах, что я куда-то ездил. А с другой стороны, хотел бы сказать, что, наверное, вот люди, которые делают и производят такие технологии, черные технологии, вот, к сожалению, они не готовы в честной борьбе в честной борьбе, в открытой борьбе, заявляют о лучших программах, о том, что они лучше работают, а вот используют вот такие нехорошие технологии. И таким образом они унижают не только самого кандидата, не только членов его семьи, а, наверное, они унижают всех избирателей. Потому что посмотрим низкий уровень, как вот это все готовится. То есть это используется вот на подсознательном уровне, чтобы проявлять там чувство зависти. То есть можно напечатать там замки все самые красивые, там с туристического какого-то справочника, и сказать, что они принадлежат такому-то кандидату. И вот все там начинают ему там завидовать, как его можно избрать, если у него там во Франции там замки есть и так далее, и так далее. То есть это говорит о том, что люди, которые занимаются такими вещами, они не уважают избирателей. Они считают, что это люди, которые не могут разобраться, где правда, где ложь, и считают, что они вот все строим пойдут так, как им скажут. Поэтому мы в своей избирательной кампании и в 2006 году, в 2010 а и сегодня никогда не использовали и не будем использовать какие-то такие грязные технологии. Я с самого начала призывал всех кандидатов, нас 16 кандидатов по нашему округу, чтобы мы честно, глядя друг друга в глаза, рассказывали избирателям, ну, во-первых, что мы Потому что каждому из нас, там, кому 40, кому 30, кому там и больше, 50-60 лет, что вы за свою жизнь сделали для города, для страны, какая у вас программа, и что вы предлагаете в дальнейшем полторчанам для того, чтобы вас избрали? Это будет честно, это будет откровенно. А копаться в грязном белье, заниматься нехорошими делами, я думаю, это никого не красит. І якщо чоловік з самого начала свою избирательную кампанію веде грязними нечесними методами, то у какого депутата ми в итоге получимо? Ви згадали про те, що по 144 му округу аж 16 кандидатів у народні депутати. Ну, я скажу, що в середньому по, по, по Україні ця цифра лише 12. Як ви оцінюєте свої шанси? Ну, з одної сторони, наверное, хорошо, коли є вибір, 16 чоловік. есть из кого избирать, когда часто мы говорим, кого бы мы не избирали, все равно жизнь наша не меняется, все равно есть какие-то проблемы. Но ну, я думаю, 16 всегда можно избрать. И, честно говоря, сегодня, наверное, я один из кандидатов из всех 16, который не только заявляет о том, что плохо, что хорошо, что можно сделать и занимается популизмом. То есть сегодня, встречаясь с людьми, мне не стыдно, глядя им в глаза, сказать о том, что в свое время освещение города сделала наша команда. Мы установили евроконтейнеры, мы запустили 21 дополнительный маршрут, чтобы улучшить ситуацию с транспортом на колысах нашего города. В кризис мы строили дома по программе «Доступное жилье», мы построили детскую поликлинику, мы навели порядок в авиагородке, строили катки, ремонтировали наши стадионы. По 100 подъездов каждый год мы делали, делали 20 подвалов, не везде успели, но поэтапно в принципе наводили порядок в городе. И имея такой опыт, не могу сказать, что мы не ошибались. Конечно же, были ошибки, были и кадровые какие-то ошибки, были ошибки, может быть, в приоритетах. Не до каждого мы достучались, может быть, не, не в каждом доме мы сделали то, что нужно, надо, надо сделать. Но сегодня я знаю проблему практически каждой улицы, каждого дома в нашем городе. Имею опыт работы в городе, сохранил профессиональную команду. И мне кажется, что мне лучше, чем другим кандидатам, будет возможность сформировать в Верховном Совете, скажем так, свою группу депутатов. Потому что вот мне известно, что баллотируется мой друг и коллега, бывший мэр Запорожья Карташов, мэр Херсона, мэр Чернигова и так далее. И так далее. То есть люди, которые действительно хорошо знают проблемы местного масштаба, понимают, что без помощи государства невозможно сегодня решить эти проблемы, потому что практически 70% домов в городе нужно капитально ремонтировать и после этого только думать о том, как их там передавать и создавать АСББ. Надо сначала навести порядок. Без помощи государства это нельзя сделать. И поэтому я думаю, что я смогу достойно представлять Полтаву в Верховном Совете и смогу добиться нормального положенного фінансування на рішення тих проблем, які є в нашому місті. Я бажаю вам успіхів у ваших починаннях. Дякую, що прийшли до нас у студію і так щиро з нами розмовляли. Нагадаю, полтавцям, що ви дивилися програму Полтава обирає. У нас у гостях був кандидат у народні депутати України Андрій Матковський. Зустрінемось на цьому ж каналі. Всього доброго, до свидання.